все, мы приехали на Ману. Мана лед еще крепкий. Шли против ветра. Ветер дикий, 20 метров в секунду. Прошли километров 20. Разгонялись 20 километров в час против ветра. Порывы, вот только разгонишься, аж откидывает назад. И на воде вот такие вихри. И сожгли мы где-то 7 литров до сюда. 20 километров. Но зато любуемся красотой. Ну и по традиции производим переобувку подошв. Показываем потенциальную возможность. Расстегиваем лямочки. Ну вот так. Так. Сейчас я вернусь. Так, теперь, чтобы оператора не беспокоить, капот у нас вот такой же, только теперь о двух замках, как Змей Горыныч о трех головах, а тут поднимается. Вот эту штуку мы так вот распускаем маленько. А сколько она килограмм? Сколько она вешает? Сколько она? 4,5 метра? 3,80. А, 3,80. Ширина 1,90 м. Ага. Очень хорошо камни вытаскивать. Да мало ли что попадет. Удобно. Раз и все. Ну и все, это вот так вот. Вот такой Как каркас. как обычно. Кстати, лодка без чешуи, братан, тоже красиво. Да? Угу. Ну, с чешуей как-то надежнее. Такой крепыш. Боевой. Ну, широкенький довольно-таки. Пристальное внимание. Тут все просто. Берется трубка, берется, ну вот тут 16-20, без разницы. 70 миллиметров шаг. Отступаем от края по диаметру трубки, сверлим отверстие и шнуруем. Здесь у нас нахлест, вот он, 30 сантиметров идет. А теперь самое интересное. Начинается, когда у лодки идет сужение. Трубка в этом месте сгибается по контуру лодки. Раз. Можно вот здесь сделать острый загиб. 2. Но можно плавно обогнуть. Ну и в местах загиба просто идет надрезание вот так. Сантиметров 20. Надрезали.
обоих сторон подтянули, отчертили, просверлили. Второй этап также надрезали. Когда вот эту натягиваете, она находит наверх. Пришнуровали, все готово. Тут как бы вообще легкотня. Все. Камни вытряхнул, поехали обратно. Ехали и наконец приехали, называется поселок Манский. Сколько это километров, не знаю, по карте посмотрим, где-то 20, наверное, по борьбе. Теперь едем обратно. Вот. Спускаем по обыкновению моторы.
Все? Сорвало? Вот он наш след. Вот он наш Я след. провалилась, слушай. Не вылезешь. Лодка стоит, даже не продавливает нифига. Нет, под этим, под дном-то хрустит. Вот так уходит. Ну сейчас это тронемся. На-ка. Снимай. Ну чтобы тронуться, приходится это подергать маленько.
заднем моторе. Пойдем. Короче, задний винт, когда работает, она рулится лучше. Когда работает передний винт, видимо, недостаточно ветра, рулить хуже, но можно. Вот. А когда два, это просто капец. Она как стрела идет. Ветер, не ветер, боковой. Просто идет куда хочешь. Рули также я свел немного. Мне кажется, лучше стало. Вот. Все как так. Ладно, встречаемся. Ну что, залазь, поехали. Поедем по лесу. Шучу. Вот сюда поедем. Держи палку. Одним кадром делаем. Я их в пакет пока. Не выдержали ветра. Ветром истрепало резину.